В соответствии с какой нормой права? Референдум это не, не нормально. Да, а вообще народ есть право. Все. Нет, народ, народ право, народ не демократия, есть право. Народ референдум, не есть право. все. Не хотят они жить в вашей стране. Вопрос. Они могут ехать ну. туда, куда хотят. Они не могут ехать это ихняя земля. Мы вы можете бандеры Но. сюда не никто приезжать. Жить, на... мы, землю... ж, мы с к вам Бандерам не лезем. Живили землю не там. отбирает Правда? Никто вас не отбирает. Да. Если вам... не хочешь что-то делать, ты не делаешь. А Смотри, если не хочешь, жить, я держу... Году... туда, куда хочешь. Вам в 2022 году предложили обычные переговоры, на которые вы не согласились. Что обсудим, привет? Здорово, здорово. давно ты меня не попадался. Да что ж такое? Ну, значит, вопросов, наверное, накопилось, да, куча. Да, чувствую, ты? ты ни на один не можешь ответить. Да что ж такое? Опять я ни на один вопрос не могу ответить. Да, ну, конечно, еще. Ну, задавай свои вопросы, давай проверим. Особо неинтересно уже. Ну, давай задам. Когда образовалась УНР? В 1917 году, да. после распада Российской империи. Угу, а, теперь а, мой... какие области? а теперь мой какие... вопрос. А теперь мой вопрос. Давай. Когда давай, государство давай. Российская Федерация принимало свой основной закон? Основной закон какой? Государство. Российская Федерация? Да. Или РСФСР? Российская Федерация. Я, первым. Неправильный ответ. 12 декабря 1993 года Российская Федерация приняла свою конституцию. Так, в конституциях, ну хорошо, давай. А кто не может отвечать на вопросы? А какие ты знаешь, конституционные права свои? Понимаешь, вот, Понимаю. вот это залазит, вот это ваша любимая задача. Ты сидишь ты этим ничем не занимаешься. Мне до этого, в принципе, ну, ну как да. бы особо... Ну был. я понял, У Россияне, надо... Подожди, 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 подожди. Таким У как меня как... есть демократия. У меня Серьезно? есть демократия права. Вот. Конечно. У меня а есть скажи слова. мне, остановись. Что такое демократия, да, если она давай, у тебя есть? Давай, давай, давай. Что такое демократия? Свобода прав человека, не нарушающих конституцию той или иной страны. Ну законом. законы разные могут быть. Свобода прав человека. Ну конечно. А как ты можешь говорить о свободах прав человека, когда ты своих прав не знаешь? Почему я их не знаю? Потому что ты их не назвал. Да потому что все то, что не запрещено, и есть свобода. Ну а права какие у тебя есть? Права обычные: жить, выборы, выбирать депутата, выбирать да. думу. Ну права. Еще. Ну какие? Ну какие, да. Ну, жить. Все. Право жить. Свободно жить. Испо... То есть, право жи... право на жизнь, да. право давай, выбирать давай, и быть Хорошо, выбранным. Давай. Еще давай. Три. давай. Что свободно там? жить. Вероисповедание. Язык. язык. Что язык? Использовать язык, на каком ты хочешь разговаривать. Ну, окей. Ну, в смысле, окей. У нас в стране не запрещено разговаривать на чеченском. Так и у нас не запрещено разговаривать. У да? вас запрещено на русском. Каким запрещено? У вас запрещены русские школы. Каким законом? Запрещены. А? Каким законом у нас запрещено говорить на русском? Я, я не знаю каким, но у вас запретили русские школы. Назови мне одну русскую школу, давай. А зачем нам русские школы, Если мы государство Украина? Подожди. А зачем мне чеченская школа, Если у меня государство Российская Федерация? Потому что Чечня это состав Российской Федерации. Так, Это у вас тоже 50% субъект. русского населения. Живет. У тебя отдельный субъект Российской Федерации, Чеченская да, республика. Ну и что? Ну, а в Донецке живут все русские. Не все русские там живут. Ну, в Днепре все русские в основном. Так а что они не имеют права ходить в русские школы? Потому что русские школы в Украине нам, они к чему? В Украине? Украинские школы? В Украине Почему? все, потому в, что в Украине Руси... все украинское. Ну так видишь, вот видишь. Вот у ты, у вас а уже нет нету демократии. А что я вижу? Почему у нас нет у демократии? У вас нет демократии. Почему это? Потому что пол Киева говорит на русском. И так хотели это... бы ходить в русские школы, а и читать ты... русские книги. А откуда ты знаешь, что хотели? У нас, например, в Украине... А, видишь, в так Украине... у вас нету демократии. С чего ты у вас нет демократии. С чего ты взял, что у нас нет? Понимаешь? Демократии? Так вот, я же тебе рассказываю. Угу. У нас есть демократия. А у нас запрещено взял, что то, что запрещено законами, которые имеют правовое, социальное. То есть, если принято, допустим, у нас не курить в общественных местах. Угу. Это нарушение закона. Uh -huh. Это не демократия. Если у нас запрещено распространение и э, реклама гомосексуализма, uh -huh. это запрещено. Uh -huh. Нет, если ты, тебе никто и слова не скажет. Uh -huh. Запрещено эта, эта, и у, реклама этой всей. Это запрещено, да. Uh -huh. Ну а этим, если ты лесбиянка, то занимайся сколько хочешь. Это твои личные проблемы. Что ты орешь? Тебя слышно хорошо. Что ты орешь? Ну, так, а, что... а почему ты считаешь, что Украина не демократическое государство? А какая у вас Вот я, например, тебе могу объяснить буквально, ты, вдвух, подожди, ты буквально в двух, в двух словах могу тебе объяснить, как сильно ты ошибаешься. Подожди, ты в армию не хочешь идти? Говорю, подожди. буквально ты, в двух словах могу тебе объяснить, как сильно ты ошибаешься. Подожди, у вас нету демократии. Почему? Ты в армию не хочешь идти? Вас приходят, скрутили, засунули в бусики и отправили на фронт. А почему ты Это решил? Это демократия? А почему ты решил? Да даже уже вся Европа с ты вас смирилась. Ты можешь смеется. не галдеть. Вчера кого ты у вас арестовали? Ты будешь сам с собой общаться? Вчера кого арестовали? Видишь арестовали? Ты будешь ну, сам что? собой? Что его ты будешь сам с собой общаться? Ну ты накидываешь ну, давай. вопросы, а ответы тебе, я судя по всему, не нужны. Ну все, все отвечай, я, отвечай я тебе знаешь, с чего начну? С аргументацией того, как сильно ты ошибаешься по поводу России. Uh -huh, так вот, давай. демократия это не только свобода, демократия это uh -huh. еще и верховенство права, демократия это когда власть принадлежит народу, государству. И когда народ mm -hmm. вот этого государства определяет, mm -hmm. как будет государство развиваться. Верховенство mm -hmm. права это когда один закон и он для всех. В том mm -hmm. числе для тех, кто руководит государством. Так вот, когда у тебя закон, не перебивай, я же слушал тебя. Так вот, когда у тебя в государстве законом предусмотрено определенное действие, то в соответствии mm -hmm. с Конституцией это действие должно быть выполнено. Причем безоговорочно mm -hmm. теми, кто стоит даже у власти. Вот mm -hmm. у тебя, например, законом федеральным об обороне было предусмотрено объявить военное положение в момент, как на на территорию России будет совершено нападение, либо по факту начала боевых действий. Но mm -hmm. у тебя президент и у тебя Совет mm -hmm. Безопасности этих э, решений не принимает. Потому что ну. ему это не нужно, потому что 5-е, 20-е, это уже неинтересно. Факт остается фактом. Принять должны, mm -hmm. но не приняли. Значит, что? Значит, ну, нарушили конечно. закон. А если закон нет. нарушен. А, а Госдума, а Госдума если, за это проголосовала? А если, тише, тише, закон, тише. А если закон не э, нарушен, и за это никто ну, не понес то, ответственности, это говорит о том, что нет верховенства права. Оно не работает. Да что вот ты обычных думаешь? людей Дум, простых. Дума проголосовала, чтобы объявить а войну. Кто принимал решение? Дума проголосовала. А кто нет, братан. Народ решил, что нет, не надо объявлять войну. Законом предусмотрено. Законом... Демократия, братан. Демократия. Народ предус... решил. Закон... Дума решила, а войну не объявлять. Все. Еще раз. Базар, Дума принимает все решения в соответствии с законом. Потому Правильно. что стоп, статья 15 стоп, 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 статья 15 об этом говорила. Я что? ж тебя не перебивал, будет? зачем ты меня останавливаешь? Будет? Так, я тебя прочую, говорю, у чё, тебя в законе еще раз повторяю, Мы написано будет. Есть Совет Федерации. Принять Федерации здесь Путин, Путин объяснял Смотри, они не приняли. Если, если так в том-то и проблема. Не, не, не у нас демократия. В том-то и проблема, что но не приняли. У нас демократия, а у вас нет демократии. В том-то и проблема, что не приняли. У вас нет демократии. Закон говорит о том, что принять должны были, но не приняли. Это ты правильно говоришь. Народ сказал, что не хотим, да. Закон говорит. Закон говорит. Народ сказал нет. Давай на этом закончим. Народ Почему? сказал. Демократия. А когда народ сказал? Народ сказал нет. А когда Все. народ сказал? Народ выбрал президента, выбрал Совет Федерации, выбрал да. Думу. Все, это народ. Так. Они выбраны а народом. Должны... Народ да сказал. Понял, нет, не народ, народ. Не нет. Народ да не выбрал. Я понял, Все. выбрали. Я же это они... не отрицаю. Все, они, они должны могла... действовать. Они должны действовать по закону. Народ выбрал. Да я же не отрицаю: Су. народ выбрал. Вы, они должны вы, действовать по закону. Вы сверхлин президента я Украины. Я спрашиваю, они действуют по вы закону? Вы сверхи президента да петля, Украины. Ну, а, ну, что, что ты, по петля? Конституции? ты так ну. по-детски петляешь? Ты что прикалываешься? Что ты как девочка? А ты, ну. тоже мне я, я же спрашиваю: тоже. Мне? они выбраны народом, да, здесь демократия да. Да, здесь да. демократия сработала. Они обязаны действовать по закону или нет? Вот, нет, по народу. Народ их выбрал. Народ им доверяет. Как они сказали, так подожди, и Подожди, подожди. Это должны... демократия. Они должны это демократия. да, действовать. Они должны да действовать. Нет, ты не понимаешь, что такое демократия. Говорю закон. Ты не понимаешь. Ты да перестань перебивать. Ты не да залог, перестань понимаешь? перебивать. Они а должны... это демократия. Все, давай на этом закончим. Они должны давай... действовать по да, закону нет, или подожди. нет, подожди. Это они должны выполнять законы, вот. приказы народа. Они вот. их выполняют. Так вот у пройдет. тебя, смотри, Ч... все не они, они перебивают и просто послушай как ты об... а, а... сейчас очень жирно смотри все а те не... кто народ слушаю? принял ага. эм, выбрал президента выбрал в свое да, время да. парламент ваш они выбрали да. э, приняли конституцию в девяносто да, году да, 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 э, э, да. конституция российской федерации говорит да, о том да. вот статья 15 э, пункт 2 органы государственной власти местного самоуправления должностные лица граждане и их Объединения обязаны соблюдать Конституцию Российской Федерации и mm -hmm. законы. Вот это mm -hmm. принял э, народ. Вот это принял народ mm -hmm. через тех депутатов, которым дал мандат в 1993 mm -hmm. году. И вот с того момента эта норма действует. И вот когда okay. вы в, в 2024 году выбирали президента, mm -hmm. ранее выбирали парламент. Все согласились с тем, потому что Конституция не была изменена, Я понял тебя. она на Дальше сегодняшний что? день действует. Дальше, и когда что? эти все выбранные Дальше, персонажи выполняют свою функцию, и ты говоришь, что они не приняли это, эту норму, а в соответствии с Конституцией почему? и с законом должны были почему? это принять. Что почему? Читай еще раз закон Конституции, когда объявляется война. Давай. Читаю тебе, 61 Давай. закон об обороне. 61 первый об обороне ну пускай номер не знаю давай читай ну читай только медленно читай восемнадцатая статья да там все mm -hmm. просто я думаю давай, что давай даже даже если давай. будет быстро состояние войны давай, объявляется давай, давай. федеральным законом в случае вооруженного нападения на Российскую Федерацию другим государством или группой стоп, государств стоп. еще раз другим государством ну да Другим группой государств. Да, правильно? Или группой Назови, бесспорта. какое государство напало на Россию? Украина атакует Российскую Федерацию. Нет, там напала РБК, русская, добровольческая, там что, хрен что это. Украина не заявляла, что она напала, нет. А сегодня Они украина... сказали, это гражданская война, это русский добровольческий корпус. А сегодня Украина атакует Российскую Федерацию, ты не слышал об этом? А? сегодня украина атакует федерацию не слышал не ты? заявляют они ни на чем они просят чтобы атаковать но им не дают а кто должен заявлять о чем ну то что а? а кто должен о чем заявить ну ты говоришь потому идет я спрашиваю кто должен о чем заявить что они официально нападают на россию в смысле, официально. Вы а же не объявляете. Вы говорите, это не мы. Это русские обстреливают Донбасс. Это русские обстреливают Рубан. Ну. Я говорю сегодня: Украина применяет свое вооружение по территории России. Вот смотри, ну, что, да. спецоперацию что? Паутина, ты слышал? Ну, еще... Ну, слышал стратегии, когда раз. раз... Смотри, давай, давай, ответь Подо на секунду. мой вопрос. Остановись. Тише, тише, ответь тебе... на мой вопрос. Я тебе Сколько вопрос. Сколько уничтожено, я сегодня от ваших немножко умных людей или дурачков, не знаю, услышал такую фигню. Mm -hmm. Оказывается, что 38% нефтеперерабатывающей отрасли России уничтожено Украиной. Mm -hmm. Ага. И... Их... Тебе. Так подожди, это мы знаешь, сколько ушел... вы должны... да петля. Не это знаешь, сколько вы должны уничтожить 50-38 не процентов да не Что ты петляешь? Что ты петляешь? Так мы с, с тобой петляй. говорим да. о том, кто должен заявить. Ты слышал о спецоперации? Я об этом вообще не хочу ты говорить. слышал спец... про спецоперацию Паутина? Слышал? Ну и что? Ты слышал, как раз вашу страт... авиацию вашу? Кто? Украина а да никто их не раз... А Ну, про спецоперацию паутина ты слышал. Да, понимаешь, то, что ваши... В чем заключается... Ты... А чем подожди, заключается ты веришь, что у нас раздевали 38% нефтяной перерабатывающей промышленности? Я не про промышленность. Ты в это веришь? Я не Нет, про подожди, это ваши говорят. Я не про промышленность. Ты в это веришь? Я ты в это не веришь? про, про Не-не-не, подожди. Ну а что ты уходишь от вопроса? Это ты туда пришел. Сказали, мы с тобой что говорили вы побеждаете Россию и... 8 мы с тобой э, промышленности России. Мы с, с тобой говорили о том, соблюдается что ли ли Зеленский позавчера сказал, что оказывается э -э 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 -э